И всем привет, ребята, вы на канале Max Game, и сегодня мы с вами проходим Метель. Знаю, эта игра очень Нужно уже выбираться отсюда. старая, но мы ее будем все же проходить. Потому что я знаю, что это легендарная игра, еще вышел Skullboy, который я, может, и буду проходить, но это уже как вы захотите. А сейчас мы будем проходить... Ой, дело. А сейчас мы будем проходить Метель. Это первая глава с персонажем Алан. Давайте поищем молоток. Так, нету. Тут тоже нету. А где молоток? Ребят, вы видите молоток? Потому что я нет. Что сказать, ребят? Я молотка не вижу тут нигде. Ну ладно. А, да, вот. Так. Тут готово. Сейчас сделаю себе чуть-чуть чувствительность больше. Думаю, столько. О, да. Так, Черт! ой, Какого черта? в принципе, ладно. Не торопитесь. Нужно поскорее вернуться в клетку. Да, надо быстрее вернуться. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, я вроде все закрыл, ребят. Мы дожидаемся, когда он придет. Надеюсь, я ничего не забыл сделать. Но вот за веревочку я дергать не хочу. К сожалению. А? Так, Ладно, погоди-ка. вот он, этот хрыщ. Что-то здесь не так. Видимо, Ух, показалось. ребят, проканала, все сделал. Кровь. 82, 14. Так, 82, 14. Войти. Что, входим, ребят? Дверь. Открыть. Жалко, тут бега нету, хотя я думаю, он тут не надо. Давайте посмотрим, что там в шкафчике. Настолько холодно получается, раз у меня изо рта идет аж пар. Теперь. Так, все тут хорошо, на месте. Твою же мать! Что это за шум? Что там? Что-то там упало, но я не вижу, что. Дверь закрыть. Да. Ну, аккуратненько быстренько. Ну, я постараюсь быстро, ребята, пройти эту главу. Это первая часть, получается, нашего видео. А? Ну, прохождение. Так, погоди-ка. Всего, получается, 4 главы, которые вышли. Что-то здесь не должно так. уже там как несколько лет выйти Метель 2, но так и не вышла. Ну и Видимо, Skullboy 2 глава показалось. 2 должна выйти. Если что, я тоже буду проходить ее. Но сейчас у нас рубрика идет Метеля. Ой, что я делаю? Что, я открыл дверь. Если лагает, ребята, вы напишите в комментариях. Я приношу гниль. Что тут было? Я ничего тут не вижу. О, рыбка. Рыба собрана здесь. Что это за рыба? Я как понял, тут ничего не упало. Ну, да ладно, ничего страшного. Это прохождение чуть-чуть другое. Это не то, которое я как проходила раньше на телефоне. Это уже другое. Так. Оно сразу же хочет, чтобы я туда попал. Ну все, значит.
Идем. Это... Что это за шум? Дяденька, это я не знаю, что это здесь будет. Это кто-то... Ладно, с этим разберемся. Закрыл быстро. По потенциалам жизни, парень. Я планирую быстро пройти эту игру, как мини-спидран. Но точно я думаю, что вторую главу мне будет тяжело пройти. А, то есть я без всякого все так быстро пройду? Не. Так, Ребят, мне погоди-ка. ещё надо будет собрать... Так его. Что-то здесь не Засов. так. Деревянный. Мне же 25 секунд не хватит, чтобы лифт поднялся. Видимо, короче. показалось. Тут так, аккуратненько. А, вот и отвертка. Ой, я забыл включить. Открыть. Все, ребят. Готово. Болторез. А я не помню. А тут что у нас будет? Рычаг. А где засовка? Что я лично её не вижу. Не, ну может она тут. Вот. Да нет, это не она. А где? А где засовка? Ребята, а вы видите засовку? Потому что я хотел быстро пройти. Но походу так и не получится. Тут ее нет. А я, например... Мне кажется, мне не повезло с этим. Тут ее нет. Тоже нет. Не, ну может я в шкафчике плохо. Нет. В этом тоже нет. И вот она. Как подпереть ее? Да. Подаем электричество. Все, электричество подали. И включили. Твою же мать! Какого черта? Идем. Ожидаем. Я надеюсь, мы быстро пройдем. Давай, давай, быстрее! Вот. Быстрее, быстрее, быстрее. Ой, сейчас начинается, ребят. А ну живо открывай дверь. Ребята, мы почти прошли. А уже капает. Можно будет... Вау. Ага! Где ты, черт возьми? 5,